Здравствуйте, друзья! Представляю вашему вниманию монтажную площадку для установки замка модели FS218 на твердых поверхностях пластредств. Ее форма повторяет форму Т-паза, которым оснащены профили катеров и каяк. Тем самым она расширяет возможности установки замка для аксессуаров с нижним Т-болтом. Подходит для монтажа аксессуаров, не предполагающих высокие нагрузки. Подстаканники, держатели экшен-камер на небольших удлинителях. Имеет компактные размеры, ее высота 10 мм, поэтому она гармонично впишется в оснащение любого плавсредства. Д-болт замка заводится в паз площадки и надежно фиксируется с помощью ручки гайд. Площадка имеет 4 точки крепления. Изготовлено из полиамида, армирована стекловолокном. Нержавеющий крепеж изготовлен из стали марки А2. В ассортименте также представлен широкий выбор монтажных площадок для установки замка этой модели на различных типах поверхностей. Я вам лично гарантирую качество продукции, произведенной компанией Борика, потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.